каждая прогулка наша с Тошкой по саду заканчивается дорогой домой. Видите? Тошка акробат, да. Ты знаешь, как вольер захотеть к себе, да? Ты знаешь. Помогите, скажи Тошеньке-то. Тош, под попку. Да-да-да. И главное, злиться, что не может. Сам на себя. Тошка, ну почему ты такой смешной у нас? Главное, все, нагулялся. Видите, дорогие друзья? И отправляется в свой зимний домик. В теплый домик. Ну так нараздеться же надо, Тош. Одна попка на поверхности. Тошка. Топтыга ты, топтыга. Все равно придется тебя раздевать. Ты же не должен в этой сбруе-то в норе лежать. Ой, да чего смешной. Ну, давайте заглянем в домик. Где этот Тошка? Видите, притащил себе сюда тряпочку. Вот он, вот он, вот он, зверь. Тош, ну пошли раздеваться. Ну, что ж ты будешь? В норе темно, тепло, я понимаю. Ты нагулялся. Ты мерзнешь, что ли? Пойдем раздеваться хотя бы. Тошенька, ты моя лапочка. Ой, да чего ж ты симпатичный. Видите, дорогие друзья? Пришел к себе в нору, знает дорогу, умеет забраться. На самом деле у него тут есть лесенка. Вот, видите, он хочет спать. Зевает питомец вовсю. А мы, скажи, гулять. А я спать, скажи, хочу. Все-таки осень на дворе. Тошенька, давай тебе носик поцелуем. Вот он какой красавчик. Все, мы тебя покидаем. Ты немножко поспи. Договорились? Вот он мой красавчик. Тошка, поспи давай. Ой, да чего хороший.